Всем привет! Это наш полностью автоматический трубогибочный станок с ЧПУ, который мы вводим в эксплуатацию в замедленной съемке. Этот интегрированный станок имеет множество функций, включая автоматическую правку и резку медных труб, формовку переднего и заднего концов труб, а также гибку труб. От сырья до формованных труб сложные трубогибочные изделия могут обрабатываться без взаимодействия множества устройств и частого ручного вмешательства, что значительно сокращает цикл обработки и повышает эффективность производства.